Этот суровый человек, которого так пытались э, да. добрые послушайте. Они а а а ее... а а не И они работают. Я знаю, Давайте уважать мнение друг этого

В горизонте этого молодого человека. У меня не хватит сил всех горизонтов, поэтому я взываю к интеллигентности, толерантности, к взаимоуважению. Давайте спокойно обсуждать проблему. Потому что действительно для нас тоже эта тема очень сложная. Мы впервые этим занимаемся, по большому счету. Вы впервые это слышите и видите. То есть нас, нам выпала такая историческая как миссия. Так давайте же проводить ее достойно, с уважением друг к другу. У нас 23 года практически не переименовалась ни одна улица. Давайте проблема в том, что это затянулся, вот этот вот, ну, как бы, промежуток очень большой. Если бы это постепенно, вот в течение 23 лет, вводилось, входило в жизнь, входило в обиход, не было бы таких проблем. А тут, понимаете, нам за два месяца раз и принять решение. Понимаете, нам тоже было очень сложно. Тем более выбор вариантов, это что же, каждый предлагает свое, как выбрать что-то оптимальное. Поэтому мы еще раз говорю, у нас была концепция центральной улицы, это именно э, деятели Украины, там, древнерусского государства, именно древнерусского.